История продолжается. Вот я стою маленькая. Мой папа Фантом, мама Тина. Они просто сидят и разговаривают. Я их внимательно слушаю и говорю о своем. Но вскоре я пошла в школу. Конечно, короткие. Дай мне секунду. Они не могли ее там построить. Не переклад, но не сработал. Смотри. Слушай. Становится больше. Дело читал рапорт. Я говорил. Зачем? Пытаюсь тебя... Сильный раз. Нельзя доехать с Манхэттена до... Закажите на альфа-банк.ру и потрясающе выглядишь. Ну ты... 3 минуты на медленном огне. Дай свою любовь к Макдоналду. Готовься в битве. Новый хрустим таких. Осознала, что все выходцы за то, что на даче нет. Ванюшку. Ванюш найдет? День события, происходящего. Мне пора. Вам нужно... Мы надеемся, мне, скорее всего, придется стримить час. Вот на обратном отсчете. Не исчезают. Остаться. Не погоди. Вот это и была моя история. Теперь вы знаете все. А дальше я расскажу о своих наследниках. Ждите эту серию с удовольствием. Всем пока!